Так, ну вот, мы съехали в лес. Я съехал в лес. Сейчас дорога ведет на второй СОР, на избу второго СОРа. Но не знаю, поеду я туда, не доеду. Дорога вроде какая-то есть, грузовая машина ехала. Что там все, вначале все перекопано грузовой машиной. И вот я за ней еду, не знаю, как у меня, по идее, не могу понять, что с задней блокировкой. Ну, в общем-то, потихоньку еду. Я уже сказал, без всякого фанатизма. Так, вот у меня две развилки. Налево дорога идет на избу второго СОРа, и прямо дорога выходит, делает круг по лесу и выходит обратно на трассу. Фу, даже не знаю, что и делать. Блокировка сзади проскакивает. Наверное, собрал все-таки я ее неправильно или что-то не доделал. Даже не знаю, что теперь поехать. Хочется поехать налево. Там, в принципе, доехать до развилки до одной и посмотреть, уже вернуться оттуда потом уже. Ну, если я там встану, это будет жопа, блядь, вообще. Ладно, едем налево.
дальше я не поеду. Что-то мне не нравится, как работает задняя блокировка. Сейчас буду разворачиваться. И поеду-ка я обратно. Буду разбирать задний мост опять. Смотреть, что там не то с блокировкой. Если бы работала задняя блокировка нормально, можно было ехать себе спокойно, даже бы, вон она, блядь, слышно, как хрустит все. Можно было спокойно ехать, даже, блядь, даже я бы и не напрягался даже по этому поводу бы никак. Вот по своему следу иду хорошо. На второй. 2000 оборотов. Выезжать я поеду налево опять.
я шире моей машины. Поэтому машину кидает из стороны в сторону. Все, вот она и трасса. Опа-на. Ну вот, так скажем так, немножко прокатился. Суть поездки была проверить работу блокировки задней. И я понял, что это именно она у меня не работает толком. Вот. Поэтому как бы сильно далеко не лез. Если бы блокировка работала бы нормально, я бы поехал бы до самого последнего, до самой избы бы. Ну а так, я теперь знаю, что это у меня неправильная работа блокировки. Что-то неправильно я собрал, видать, или где-то что-то, в общем, неправильно настроено. В общем, сейчас еду домой, в гараж, и буду разбирать блокировку. Всем спасибо.